Все, Примещение магазина добролежала школа номер 4. Зупинка тоже, ну, в принципе, тот же самый вопрос. Зупинка номер 26, школа номер 4. Немає? Немає. Примещение магазина Даяна. Ну, тут вообще вопрос. Есть привет? Есть. Нет, Нет. О, -о, -о, О, какие люди. Ну, что вы я не знаю, вообще решение Минской ради противоречит закону Украины. Я знаю, что да. А что вот близко... Ну, на... Она, она, Сумский ульскими секретами не нравится, что на Белопильскому шляпу 33 торгуют галичанам и вырокам. И треба там запретить именно в том участке. А в остальном хай торгуют. Конечно, да. так оно и будет, только в судебном порядке. Если запретят, тогда это... Ну, после 10, в чем прод... проблема? После 10 не торговать водка. В чем проблема? А водку уже не продают, покупают пиво. Все ну, пиво, пришло. ладно, пиво. В чем проблема не, не торговать пивом после а что вы запрещаете торговать пивом? В основном вечером продается пиво и слабоалкоголь. Все. Водку мало кто пьет. Все, Диана. Помещение магазинов продукты на проволоку Литиневский 7. Мы дали данную предприятию студентам месяца назад. Подбирают предельно коллектив. Но данный продавец за такие нарушения сейчас извинен от работы. Будемо старатися, але далі того не буду. Yeah. Приміщення е, наш міні-маркет на і вулиці Скади. Пана Маринка і чайка. Приміщення міні-магазину -міні Фоб Борисенко в 40 років жовтня. Нема. Ну, лучше вже сказав. В принципе. А что, э, Интернационалистов 16. Нас включили Интернационалистов 16. нас включили. Интернационалистов 16. Так, по каким материалам нас включили? Интернационалистов 16. Я жала? А акт в виде какого числа? Акт в месяц, То похоже, чем в Ну, диві, дивіться. 27. Е, ні, е, значить, наскільки я розумію, інспекція подала в травні місяць на те, щоб включили даний магазин. А 27 червня вони провели акт. А 7-го, Но... так, вони завіли. А журналісти. Ну це що го і, І нас там розпочатку. немає журналістів. А як довіряєте, я ж вам розказую. Вам же Ви, вам та управління, та вам та управління. Та. розказує, що в травні місяці звернулись до них право захист прав споживачів для того, щоб ваш магазин включити в даний рішення. Я зрозуміла, але не пам'ятає. Коли перевіряла міліція, не зафіксували, коли перевіряли журналісти, не зафіксували, коли перевіряли кому. Зафіксували. Значит, ну, так правильно зафіксовано, я не знаю. Там не торгували, не торгували. Тут ну що ну, як так може? Значить, це лісі. Примі. Ні, ну не система, ну торгують. Ну, то? Не, ну так да. Ні, ну Так нам система надо, чи не система, чи не Ну торгують. Э, извините. Ви забули, ви скажуте, що більше не надо в жизни. Забули. Ну забули ви, чи помните це слово? Ну, не... Я питаю, ну, ви, я, ви, я до вас конкретно питаю. Ви розказували тут, що виріш ніколи в житті не пише. Розказували. Тобто помните, так? Немає зараз мого компаньона. Ви знаєте, ці лепить. Ви починаєте шукати кругом, там дуч винувати, там ді винувати, там той прийшов. Та. Ну вас все чисто в кушку, так? Ну так же ж не буває. Або ви робите вивод. И мы его будем делать. Это вот ночные заведения в городе просто. А так а она, нет, он и закрыт. У вас разрешение на торговлю в ночное время. Ну есть? так не давайте разрешения ни барам, ни ресторанам. Ну, Если какой-то бар. для всех. Не, но подождите, у вас есть разрешение на ночную ну, торговлю? Нет. Mm. А на чем у меня ну, а, не а, надо, а то, тоже. что рада брусует предпринимателя, и все. Ну чего брусует? А почему? Вискали. Потому что один магазин закрылся, 20 человек пошли да. работать, работу искать. Все, все остальные на месте. А то, что у предпринимателя кредиты, налоги за землю, платите. С чего хотите, берите. Мне это не интересно. Аренда. Аренда и все остальное. Это пресс полностью предпринимательство. Малый бизнес просто умрет. Главное, Без ночной торговли. Марки, это всем известно, это вечно. всем понятно. Вы путаете и, и подменяете? Вы разное понятия. Без То ночной торговли и торговли водкой. Не путай. Ну, а, а, а чем вы, да, пиво... зачем вы торговать? -то нет? Можно вопрос? вам. Вы вечером пиво пьете или днем? Да когда я вы любит, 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 любит. Ну, видите, а в основном большая... Это сон, и это да. продажа пива. Продажа пива, слабоалкогольных напитков. Водку никто почти не Подготовлен проект решения в Верховной Раде. Ну, проект, сочный Не, ну вообще, что-то не важно решить. это тоже да. не здорово. Да. Ну, если, я так я вам рассказываю. А на этот проект, есть другие проекты. Так вот, в другом проекте сказано, с 20.00 и до 10.00 утра основание. А ну, Будет а буде решение Верховной Рады. Будет закон. А, ну, Будет решение Верховной Рады. с 20.00 и до 10.00 утра. Вот. Решения мы будем соглашаться. Ну вот когда будет решение про то, что назначат, у нас есть сейчас право назначать или нет? Так там в проекте даже написано 200 метров от школы, там учебных заведений. Ну а я где да, Не соглашаюсь. Не стану этот земли никакой нет. А то а что 100 одну секундочку, подождите, вас никто не придумал. А то, что 169 тяжких преступлений, вот вам сейчас рассказали, это вас тоже не волнует. Получается, вы живете своей, своей жизнью, понимаете, своей, там, торговлей, набить карманы, и все. А остальное вас не волнует. Я сторонник жестких мер. Но, к сожалению, такая ситуация складывается, потому что вот на сегодняшний день закон не позволяет вас взять и закрыть совсем. Конечно, да нарушения нарушения это нарушение, да, это именно совершенное. Но Начну время. А верить. Половина преступлений и насилия совершается на что Почему вы ставите знак разницы? Преступление, криминогенная остановка в городе, это именно розница. Почему э, преступление и вообще такая неблагоприятная да. обстановка в городе, есть другие объективные причины. Да. Почему а именно есть, розница? Есть. Еще растут две. Мы сейчас с АДМО, уже было сказано и разговариваем только с вами, потому что такое вопрос. Будет другое вопрос про самоуничтожение, будет начальник милиции и тут будут остальные, будем по другому петане уже без вас. Вам Знаете, понятно? Вопрос, сейчас попал. разбираемся по вашим вопросам. Потому защищаем свое право, да, на существование. Все эти действия, да, мы выполняем а решения. Мы, а мы, мы, мы не торгуем, мы не торгуем. А мы, а мы защищаем право других граждан, говорите, да, жить. Ну, мы не вот мы защищаем. защищаем это право. А, а, а это вы посмотрите, что после которого они продают пиво вот Если мы говорим о криминогенной обстановке, возьмите, пожалуйста, адрес интернационалистов 16 и напротив Луна. Сколько таких прецедентов, давай, вот, которые давай возникают? Почему нет, э, не воспринимается бар Луна как источник этой криминогенной ситуации? Я только знаю, если все ночные заведения в городе Жакова. Уже... Меня... Значит, это... э, у, у... меського головы и у Судской міської рады одне завдання. Це там, запрет торгу... заборони. заборони торгівлі з напоями після 22-го. Другий... Все. Других питань зовсім немає. Тому ми вас дякуємо за те, що ви прийшли. Ми це учтемо. Но... Я одразу скажу, позиція міського голови по цьому питанню дуже жорстка. Тому в даному питанні я не знаю, як ми будемо його рішу. Ну, а що тоді це інтелізації ресторанного бізнесу, забаром а нас угнітають? Да. Ну, Вони ж там теж можуть понапиватися, їх там виносять, виводять. Пляшка гаївки стоїть в два рази більше, да? Це мінімум. Тут зазнаватывається, да? за Ну, туди ж, не ходять, туди ж не ходять купляти пляшку горілки для себе. Да? От така очередь, яка була знята на помічникам міського голови, вона ж не стоїть в ресторані за пивом или водкою на розлів, чи, там, наприклад, у бутилках. Ну правильно. Вона ж не стоїть. Ну от дивіться, в усіх, от я дивлюся це відео. Давайте закінчувати. То. Я дивлюся це відео. Е Ну, там, мабуть, из 10 в 9 была черга. Да, конечно, черга. В час ночи и черга. И ну, цены нормальные. А я считаю, что должна быть конкуренция. Что? Что? Конкуренция в торговле колбасой и хлебом, я с вами согласен, должна быть. А конкуренция в торговле пивом и водкой в час ночи. А теперь давайте рассмотрим, вот цей пьяный завтра вышел на 8 часов на работу. Ну, и какие с него работы? Вопросов не в, нема. Ваш, ваш, человек заработал деньги, заплатил налоги, а ты теперь человек вышел на завод в 8 часов и в 9 часов совершил травму. И потом завод платит, и государство, и завод ему платит за то, что он там пострадавший. То есть, ну, понятия а такие, давайте... Шамарили, не, а а то есть, какие в. налоги, Да, тем более, чтобы все равно без чека. Какие там налоги? Зарплата. понимаешь, без чека. А что это без чека? Или ну, не одно можно, можно, сказать депутату. Перепалки мне кажется бесполезны, это людям я вижу тут абсолютно. У церковь них церковь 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 нема, церковь нема церковь ни церковь позиции, церковь, только церковь. одна. Не вопрос. Из восьми названных предприятий две, два магазина на территории школы, будем так говорить, на территории школы. Продают воду. Кто им разрешал, на каких основаниях вообще продают. Ну, где-то видно, что в школе продают воду. Ваші діти теж, мабуть, ходять в школу. Що твориться школах, ми знаємо. Прекрасно. Чого цього, цього не попали, мало того, що ночі, де ще біля школи. От 24-та школа. Остановка прямо біля забору школу. Магазин та школа, так і називається. Школа No4. На ну, чого вони там продають воду? До Верховної Ради направили врахувати цей факт, щоб було в закон внесено зміни. Частині визначення саме розстояння до навчального закладу аді настояще, що у нас туди хотіли вбивають. Дякуємо за тишу інше. Можна маленькі вопросу. карманов и отсутствия. Нет, ну, давай, и вовсе, поэтому... Невай, отсутствия. Вовсе, За время за это, за это. время по, за время по просьбе четвертой клиничной лекарни на оборудование палаты деньги. Реконструкция детской площадки по просьбе депутата, дома 47-49. Телевизор, эколого-натураличный центр на Харьковской, детский отвезли. То есть не только карманы набиваются, просто любой можно. запрет он рождает нарушения. Поэтому если можно, все-таки применение комиссии депутатской смягчить там, свои карательные меры, потому как торговля э, пивом в моем данном конкретном случае вопрос выживания. То есть это сезон, ну, то есть да. Магазин, который долговал, торговал водкой, у меня закрыт, уволено 4 продавца нас на Харьковской на остановке после проверки управления торговли, Сдана лицензия. То есть. А что это у вас за остановка? Напротив Березки. А -а -а. Ну, с остановками вообще вопрос. Не знаю, что у нас случилось. Вопрос уже интересный. Но это не остановка, я это проезд на квартал. А все у вас там это, отдельно стоящее, да? Да. Ну ладно, мы учтем. Все равно сейчас у нас форума не хватает пятого человека. Сейчас он подойдет. Пиво да. надо да. да, лето, пиво Ну это же от пива ну, а преступления не сделали. Пиво по Пиво преступления не сделали. А пиво это такой напиток все люди. Тем более и, лето. лето последний, я последний, последний грабеж, который перерослал в разбой, совершен был на остановке СКД, где группа в количестве 20 человек стояла, распивала пиво, с 10, как била закрылось, все перешли туда. Там стояла куча народа, распивали, высмотрели, кто самый пьяный, повели и ограбили. И человек лежал еще два месяца в больнице с проломленным черепом. Вот там он напился пивом до упора. На СКД. Три бутылки пива на голодный желудок. любой взрослый мужчина. Уже с бутылкой бутылки водки, я вам сразу на любовь. Вот на себе знак. Поэтому пиво это так вот же закуплять до десяти, типа напивают це, я ничего не понимаю. Все равно мне мой мозг не воспринимают этого все. Так кто захочет напиться, то и напьется. Конечно. А Вселенная то, то не начнет Но а а если разум вы снизите на 50% количество этих пьяных, шатающихся до двух часов ночи, уже спасете там, допустим, от шума и драк пьяных под окнами там две тысячи жителей и пару человек от грабежей. Так давайте, тогда Для вас два человека может быть а два человека да, на да, все да, закрывать да. полностью. Или Депрессион. поднять э, далеко ну, работочные в ну, ночную смену да. до ресторана. Ну, ну, Ресторан. Смотрите, на, вот, по большому счету, сейчас вот для вас что надо? Вам надо, вот, чтобы вы прекратили такое. Вам надо первого человека, у кого, у кого заберут лицензию. Да? То есть вы узнаете, она ага, забрали. Открою второе еще. Да, да, а? Ну, можно, не, а там адрес будет, адрес будет прописан. Адрес будет. Ну, вам время надо. Будет. То есть получается так: мы друг другу объявим войну. А сейчас мы можем просто договориться. Я вот на каждой комиссии говорю, давайте договариваться. Вы не хотите, вот мы должны торговать. Вот с румська, вот голова должен встать и сказать: ребята, после 22.00 торгуйте, Вот все вы хотите ну, ничего не скажет. Не, Нет, или сухой закон для всех в городе. Да какие сухой закон? У вас же просьба. Давай вас милиция свертается. После 22.00. Вот что плохого в автоматах было? Ну ничего плохого. Я вот сам ну, шел по городу, взял червонец, зашел с женой, поиграл на червонец и уходил. А процентов 10 людей, которые там зависали, выносили все с хаты. Ну, к примеру. Потом совершали преступление. Сейчас автоматов нема. Я вам говорю, полгорода вздохнула с радостью. Так по всей Украине есть? автоматы закрыли. Да, Почему? правильно. Ну по всей. Правильно. Вы Но мы, ну, мы в городе просим. Давайте после 10.00 прекратим торговать. Что за люди выросли? Я цену не понимаю. Что у нас за поколение выросло? У вас кредиты есть. нет. А у нас кредиты вообще. Мы, у меня есть кредит. Есть кредит. Дом заложен. Жена выписана. Есть ли? Но как их зарабатывать? Не Депутаты. Знаю. Депутаты. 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 Я, Михаил, ну, согласны, если закрывают, ну закроются все заведения, мы не будем закрывать. Закрывайте тогда и рестораны. Да, рестораны бай, чтобы покажут, и бай, и До этого решения Рестораны работать с работа 8 вечера. С восьми вечера начинают. Так, ну, так, а Рестораны с 8 вечера. Какие тут ресторан. Вот рестораны. на территории Майя? Ну открывайте. Дайте разрешение, я открою. Но если у будет, будете, если будете заответствовать на руку. Це уже питання до виконавчого комітету. Питання до виконавчого комитета. Ну да. Ваши питання розглянути. дякуємо. Не вирішите. Якщо мы сейчас не будем, дадим 6, то буде... Мы сегодня платить, мы согласны платить деньги за то, что мы с ним работаем, согласны. Вы же пытались заработать на торговле. Да, но да, ну, позиция, может быть, комиссии профильной должна а На территории центрального рынка хватает а, мест для торговли всеми? Э, ну, моя всеми позиция, ну, скажем так, они все равно там стоят, так? И, э, и будут там стоять. Але друга сторона цього питання до нас періодично звертається дирекція гімназії із проханням демонтувати цей прохід. Це єдиний вихід гімназії, ну от сюди з боку ринку, ну в разі пожежної безпеки. Але крім них, там ще й стоять металеві ряди центрального ринку, тобто не тільки в них проблема. ну, я так вважаю, якщо буде така позиція, то на місяць. До проведення реконструкції надавати їм згоду. Місяць стоять, в разі потреби їх звідтіля звільняти, да, приймати да, рішення. А я послугу, а реконструкція. Ну, якщо реконструкція прибере ринок, откуда торговий ряди, тоді зрозуміло, і їх там а до 15-го року. А до 15-го року їх звідтіляних ну, не стає на потік.

Питалися договорити в прошлом році два місяці. Я вічна була переговорі. Ми заплатили повністю четвертий павільйон, заключили договори. 29 числа, 30 числа прийшла і нас вигнала туди в шею, забрали у нас документи і вернули нам гроші. Причина нам те до сих пор не понятна. 17 й павільйон, що предлагається, він практично зайнятий постоянно. Січас крути почалися, все забуто. там є ну, у нас не хватает одного депутата для того, чтобы мати форму і проголосувати. Є така пропозиція вам дозвіл на месяц, а там, а а там хай где? пожарники подивляться. Да, и... это... не не там стоят. Они не там стоят. Они стоят. Это перепроска, нет. нет, нет, нет. Почти, но ближе к нет, нет, там цветок, да там да навеса есть. Да. Там до да да да. На против да. На против да. Да. У да. нас да. есть распоряженные мескоголовы, есть доручение, про ликвидацию стихийной Есть Работает комиссия. И все, вся проблема вот в, этой, в, этом, в этом участке. Почему? Потому что начиная от бабушек и кончая вот такими лотками, потом овощами, фруктами, стоят туда. Если мы сейчас здесь дадим даже хотя бы шестерым, да. я не против у вас лично, персонально, предпринимателя но будет очень большой скандал. Мы разговаривали с рынком, с дирекции дирекцией, они говорят, что места хватает и для цветов, и для рассады. Им выделяли отдельный павильон. То есть... Тем более там пешеходный тротуар очень, очень узкий мы же временно, мы же не согласны с тем, что Я вот, например, мы сами... мы согласен с тем, что на данном участке это можно обозвать стихийной торговлей, потому что вся улица Засумска превращена в рынок, конкретно в рынок. Не, ну что стихийный, этим отдал. То есть конкретно сказала, что вся часть засунской это рынок. Поэтому, я бы говорить. Если воно на набережной реки Стрелки, тут я согласен, стихище. А если на той части за Сумской сказать, что это... Ну мы на таком таким предложением, Соломонова решения. Вы в течение месяца с рынком договариваетесь, находите себе место, поймите, вас все равно оттуда уберут. Рано или поздно. Поэтому вы должны себе найти место, его уже, ну, я бы там, я знаю, надувать, там, клиента, потому что, ну, рано или поздно вас оттуда уберут. И поэтому вы нет. бачите позицию управления, оно за то, что уйти. Поэтому давайте так, мы э, вас поддержим, но на месяц. А вы за цей месяц прийдете нам через месяц и да скажете, мы будем вот там, вот там, вот там. Договорите. Мы вас почули. Но... Давайте на так, если, мы вас, если вас на рынке не принимают, да, выкидают, вы на комиссию пишете э, бумагу что вы знаете, что там есть место, и вы хотите на том месте торговать, то я вам обещаю, что наша комиссия выступит с пропозицией, позовет представника рынку и мы постараемся, чтобы на том месте, где его есть... И... У нас уже есть бумага, мы уже писали заявление на директора рынка, и нам уже отказали. Вы думаете, что мы сюда пришли? Давайте заяву на нашу... Давайте. Мы вас включили, мы вас пришли. Мы, мы вас пришли. Пришли. Давайте пришли. заяву на, на комиссию. Да вы просите место на рынке, а мы будем... Хорошо, у нас... но нам дают месяц, подождите. Это. Мы сейчас приходим, завтра за это занимаем место, торгуем, а то у нас приходите, и протокол у нас опять... Нет, нет, ну ты говоришь на выконком, есть наша позиция, что мы не против вам на месяц. Хорошо. Теперь вы подаете, подаете на выконком, но мы свою позицию выконкому сказали, что мы не против на месяц, чтобы вы поторговали, а за этот месяц вы найдете себе место вот так. <связать> Понятно? Мы же разрешение вам... Да, да, да. <связать> Дело в том, что это самое прокладное место на рынке. Даже нам те места давали, там вот такие навесы, там... Светок стыкается. Сорок градусов. Сорок восемь градусов. уже стыкает. Да. А тут... А 100, 100, на с везет, да, да, мы с Да, Да, Вся проблема в тенек. Мы были на площадке, снимали грибок. 48 градусов на Понимаете, я умираю. Я а, не выдержал. На Барановском лесу сколько денег? Я вам говорю, я прохладно, речка вас, рядом. Сделал их там вы дороже. Вы Нет. Вы не, ну правильно. Ну, вы от нас, ну, вы хотите от нас что-то добыться. Тем более, что мы имеем рекомендательный. Рекомендательный. Давайте так. Вы в течение месяца прийдете, принесете свои пропозиции. Вот мы хотим вот там, вот там и вот там а мы с рынком будем договариваться, чтобы вас пустили. Тем более, что вы постоянные продавцы. Не приезжие, не уезжие. А по вы постоянные. Мы сезонные. Поймите, мы работаем полгода. А зимой им нужна проплата аренды. Они все хотят, мы чтобы платили. Мы будем разговаривать, чтобы вы сезонные. Чтобы вы были сезонные. Они а на это не ну хотят. Ну, будем разговаривать. По крайней мере, будем шутать с вами. В любом случае, его Шесть. шутать надо. Будем искать. Все? Все, спасибо вам большое, что пришли. Но только так, если